И опа! Всем привет! Если вы смотрите это видео, значит я смонтировал очередной фрагмент, и я готов показать его вам прямо сейчас. Итак, приятного просмотра. Мы уже, кстати, выехали с Ейска. Сейчас находимся на пути к Ростову, но это я уже показывать не буду. Дальше я покажу, как мы переправляемся через Волгу в Саратове. Через 3, 2, 1. Издалека долго течет река, течет река Волга. Увидишь один раз Волгу, больше отводить взгляд не захочется. Даже сейчас, пересматривая видео и фотографии, а также прокручивая воспоминания в своей голове, до сих пор не верится, что я увидел ее. Незабываемое зрелище. А мне 17 лет, а мне 17. Буквально несколько секунд назад вы меня могли наблюдать, как я, ну не меня, а дорогу, как мы пересекаем Саратовский мост через реку Волгу. А вот сейчас я уже в Оренбурге со своим дружбаном, который сказал именно это. И вот сейчас Санюк играет с собакой. Кстати, да ёптыть. Кстати, за то время, пока был в Ейске, успел приобрести еще 2 книги. Их сейчас показываю. Вот так вот. Одну из них я, кстати, прочитал. Это именно «Бойцовский клуб». Я скажу, что эта книга бомба. Я не ожидал, конечно, именно такого произведения прочитать. И теперь надо просто смотреть фильм. Ты смотрел «Бойцовский клуб», Сань? Да. Как тебе? Интересно. Стоящий. Так вот, я прочитал сначала книгу, вот сейчас хочу фильм посмотреть. Не пожалеешь. Ну, я твоему совету только верю. Так что... Потому что в фильмах я не умею ошибаться. Так вот, сейчас у меня на очереди книга Джорджа Оруэлла «1984». Я ее тоже, кстати, вот купил сейчас. Есть пока был. Попробуй почитать книгу 451 градус по Фаренгейту. Я на днях фильм посмотрел. Ее Рэй Брэдбери вроде написал. Да. Ладно, я ее на днях- куплю. Я на днях фильм посмотрел. Говорят, фильм на захватом еще все. Ты смотрел? Да, я уже вчера посмотрел. Но книга, говорят, еще более интересный захват еще все-таки получился. Ну вот смотри, я как бы... Вообще, прежде чем смотреть какие-то фильмы, я сначала как бы читаю книги. А потом уже как бы смотрю фильмы. Все такое. Вот смотри, вот есть Спайдервик. Обложку сейчас покажу. Есть Спайдервик, ну, фэнтези вот это есть, где там близнецы, пацаны, там, короче, против гоблинов. Я сначала прочитал книгу, а потом, кстати, посмотрел фильм. Я скажу, что, кстати, книга с фильмом очень во многом совпадает друг с другом. Концовку, кстати, изменили. Спойлеры говорить не буду, ну, чтобы вы сами все увидели. И вот. А, кстати, с «Мастером и Маргаритой» Булгаковым у меня другая история. Я сначала посмотрел сериал, а потом почитал непосредственно книгу. Но, Саня, это было в 3 классе, понимаешь? Просто буквально, может, лет 5 назад, когда я снова принялся читать «Мастера и Маргариту», я не смог. Мне это почему-то показалось неинтересным. Я сейчас воспринимаю только сериал. Я не понимаю, почему. Вот можешь мне объяснить? Может, из-за того, что ты все-таки посмотрел сериал. Да, Мне все-таки вот так, для знаешь, меня сериал оказался все-таки первоисходником. Знаешь, это то же самое, как для меня казалось «Голодные игры». Первые 2 части «Голодных игр» я все-таки посмотрел в фильме. Потом, не дожидаясь 3-й, меня заинтересовало, я прочитал книги.
Ну и потом решил перечитать первые 2 части. Но, опять же, книги меня не так сильно впечатлили после просмотра фильма. Сейчас я зашел к Саньку, с которым мы уже 2 года не виделись. Да. Санек, как настроение? Ну, вообще шикарно, на самом деле. Очень Чем рад тебя видеть. Чем ты сегодня занимался, скажи мне? Не сдал ГАИ, вот чем я сегодня занимался. Просто пацан собирается в армию. Но вряд ли он уйдет Ну летом. да, чувствую, это будет весело. У меня, Вообще- кстати, братан позавчера в армию ушел. Да? Да, он сейчас в Москве, в Росгвардии, там в учебке сейчас. В общем так, друзья, дело в том, что, как я уже говорил раньше, я скоро собираюсь в Санкт-Петербург, и Саша мне любезно предоставляет вот такую ляпоту. Вот она. Ну, это можно назвать GoPro камера, да, с Ну высоким да, разрешением. Сегодня я уже вряд ли с нее начну снимать, так как день заканчивается, я как бы скоро пойду домой, надо отдыхать, то же самое. Надо будет потом сумки собирать, потом завтра наши играют с хорватами, это вообще будет игра века. Да, я Блин, буду наши смотреть. испанцев вынесли Я впервые с вообще в 8-го шоке, года. на самом деле. Просто понимаешь, я когда вот смотрел Евро вот в 8-м году, когда вот наши вот играли с испанцами, 4-1 продули, я, блин, думал, ну ладно, сейчас игры будут еще там. Потом с греками сыграли 1-0, потом с Нидерландами сыграли 3-1, как Торбинский забил тогда. Да. Но потом наши опять продули испанцам 3-0, потом опять череда неудач, но сейчас, Сейчас, конечно, да, рвут они. сейчас 2К18, наши вынесли испанцев, испанцы просто Да. вылетели. Как у меня говорит вообще папа, это нынешний чемпионат мира, это чемпионат абсурдов. Потому что те, на кого делались ставки, все проигрывают, все да. нахер повылетали просто. Санек немного показывает свою студию, по совместительству свою комнату вместе с своими роликами. Саня, я до сих пор помню вот эти ролики, которые, по крайней мере, Mad for You ты пытался делать. Не, ну не то, что пытался, а как бы это было, можно сказать, так успешно. Ну, в плане это, Ну, таком... какой-то определенный, локальный был успех, Да, на самом локальный. Ну вот именно с того выпуска вот я ржал. Давай немножко промотни его. Смотри, просто гений. Вот с той стороны видно, что типа здание хорошее, с той стороны оно вообще в говно. Инь-янь. Да, это просто най. Экономический най. Подписывал ваши комментарии по поводу данных людей. Скотина! Все, тихо. Бери руки. О, Филипп. Слушай, ну отстаньте от меня. Я больше 70. Я вспомнил этот фильм. Подскажи 1+1. О, Филипп. Филипп. А теперь самое интересное. Он решил сразу опробовать пока, как она будет работать. Я завтра утром сваливаю в Питер. Ну, конечно, буду в Москве еще с пересадкой. Это мы, кстати, сейчас заехали на цех. Здесь сейчас вот я выбирал себе, что буду кушать в дороге. Ну, дорога будет веселая. С поезда тоже, наверное, что-нибудь засниму. Тем более у меня есть такая суперкамера. Ну, сейчас еще к бабушке поеду. Там еще, может, что-нибудь покажу. Вот он идет. Хулиган. Сидеть. Дай лапу. Давай, давай. Ох ты, молодец. Вот какой красавчик. Ну чё, Стас, пока ты в армии, это пока моя собака. Да? Да. Ишь, хулиган какой. Ах, горе луковое. Ну, на самом деле, всегда хотел себе такого пса, как Тор. Ну, что поделать, у меня спаниель. После того, как я съездил к бабушке, я вернулся домой, собрал все вещи и ночевал у сестры и зятя, где я, собственно, и смотрел игру России-Хорватии. Ну, жаль, что они не прошли дальше, хотя было столько возможностей, столько вариантов. Но не смогли наши обыграть хорватов. Ну, что поделать. Зато самое главное сделали испанцев. Ну, вы поняли как. А сейчас будет кадр, как я стою на вокзале Оренбурга и жду отправления поезда с последующими событиями.
Так, время сейчас 4:55 по местному. Скоро я двину в Санкт-Петербург. Ну, сначала в Москве немного побуду, где я встречусь со своим старинным другом, с которым когда-то учился в школе. Скакачкую перед поездкой. Да, тут попутчиков веселых очень полно. Ну, надеюсь, так и эта поездка будет очень плодотворной и, ну, как говорится, все будет ништяк. Ну что ж, прошло уже порядком 7 часов, как я стартанул уже на поезде. Я за это время уже, кстати, успел поспать и даже выспаться. А, нет, какой 7? Уже 8 часов прошло даже. Поначалу проснулся, поспал всего часа 3-4 и голову так просто ломало после вчерашнего футбола. Иностранцы заметили? Да, вот, кстати. Везде чемпионат. Да. Ну, кстати, тут туристов полно. Твои любимые немцы. Где? Я их даже не вижу сейчас. Вот они два. Красавцы. А еще там китаец зашел. Мне проводитель говорит, приходи, здесь поговоришь с ним. Пусть у меня что-нибудь купит. Я немного говорю по-китайски. О, я такой, как на ломаном английском только говорю. Это очень плохо. Ну. Кстати, во всех многих городах, в которых был заявлен чемпионат, уже игры прошли. Остались завершающие игры только в Москве и в Санкт-Петербурге. Я как раз попадаю на тот период, когда вот будут проходить эти самые финальные игры. Туристов, наверное, будет по-любому немерено. И я просто не знаю, насколько дикая обстановка меня там ждет вообще. Блин, надеюсь, что мне до Москвы этих сигарет хватит. Что-то мне сейчас по магазинам с вокзала бегать вообще неохота. Ну его нафиг. Сейчас я нахожусь в городе Пенза. Здесь остановка будет час. Капает небольшой дождик. Но это, в принципе, не помеха для того, чтобы здесь немного прогуляться. Вот сейчас вам немного его показываю. Ну, это вот вокзал, откуда я сейчас вышел. Так что вот такие вот нынче дела, ребята. Прошло то время, когда я был маленьким. Не выходил за пределы вокзала. Так, время 5:35 по Москве уже. Сейчас находимся в Рязани. Стоим всего полчаса. Через 4 часа уже буду в Москве. Там уже встречусь со своим другом. Вот так вот. Ну вот и прошли те самые 4 часа, о которых я говорил. Москва большая. Подмосковье тем более. Блин, Москва! Я в жизни не поверил бы, если сказал бы кому-нибудь, что я буду здесь. Проезжать эти каменные джунгли. Ходить по ее дорогам. Наблюдать за всей этой бешеной атмосферой. Не зря говорят, мысли материальны. Москва, друзья. Москва. Звонят колокола.
Ну все, мы начинаем сейчас небольшой трип по Москве. Это, кстати, мой друг Владян. Мы учились с ним вместе до 7 класса, по-моему, да? До 8. Стоп, а до 8 не. Я 8 перешел. Мы первую четверть учились. Да, точняк, ты только уезжал, я, получается, в 8 как раз по-моему, перевелся. Да. Или в 7. Блин, я уже не помню точно. Господи, сколько времени уже прошло, время летит уже даже. Многое забываешь уже за этот промежуток времени. Господи. Ну так, а сейчас я немножечко вон там покажу. Ты не говоришь, что ты блогер? Я не блогер, но в ютубчик пару роликов уже залил. Знаешь, как говорит большой русский босс, типа, многие считают меня блогером, но на деле я натурал. Так. Да. Так, ну это самая малость. Сейчас буду показывать вам покадрово. Вы можете пока наблюдать, ну, небольшую часть Москвы, так как мы только отошли от Ленинградского вокзала. И снова же вернулись. Ну, сейчас мы его быстренько минуем зато. Сколько народу. Все... Что, ищи букву М здоровую. Буква Н? Буква М. М. А, метро? Все, если что, сейчас выглянем, посмотрим. Ужас, сколько народу. Кто-то куда-то торопится, кому-то куда-то надо, а? Это типичная Москва. Одному мне сейчас никуда не надо, только в Питер выезжаю днем и все. Я говорил, что я видел сатанистов лет 8 назад, когда был в Коврино. Это такая заброшенная больница, очень зловещая. А оказалось, что это были продажники. Так, сколько остановок мы сейчас едем? Нам нужно, сейчас помню, по-моему, до Луганки. Нет, до Охотного ряда, Смотри, мы оказывается в поворотах осталось Чистые пруды и Луганка. И наш следующий. Так, получается... В среднем по 2-3 минуты на станцию. Так, откуда мы сейчас, получается, начали? Красные ворота. Красные ворота, красные. Так, сейчас Чистые пруды, да? Вот потом Луганка. Сейчас Чистые пруды. А, вот сейчас будут Чистые пруды. И потом на Луганке выходим, да? Нет, на Охотном ряду. Последнего вагона. Охотный ряд, да? Да. Все, понял. Оттуда уже можно прямым маршрутом ехать в Химки. Ты меня сейчас с Химки хочешь сосватать? Никире показать. Чувак, у меня времени не настолько много. Как минимум только на Красную площадь хватит. Говоришь так, как будто там спать собрался. А? Говоришь так, как будто спать там собрался. Так, вот мы уже сейчас только вышли с метро. Сейчас мы идем, ну, можно сказать, к жемчужине Москвы, которую я еще сам в глаза не видел. Сейчас туда только подойдем. Вот, немножко показываю вам, ребят. Так, вернемся дальше. Так, ну, в общем, ребят, сейчас готовы. Сейчас я кое-что покажу. Вот она, жемчужина, ёкарный бабай. Ну, туда я сейчас пойду чуть позже. Сейчас надо немножко перекусить. Сразу видно, кто турист он снимает. Кого снимает? Ну, он. Женщина одна, арабка. Фоткала сейчас. Ищем место, где мы можем покушать. Все, нашли? А, вот и бургер. Ну, все. Сейчас непосредственно снимаю со столика. Вот уже, в принципе, пока приземлились в ресторанном дворике, торговый центр Охотный ряд, да? Да, мы на Охотном ряду. Да, вот так вот это все примерно выглядит. Ну вот, в принципе, как-то так. А пока сидим хаваем. Так, нет, более-менее будет видно нормально. Картошка, ёпта, гашите. Валерич со Стёмской игрой парень. Ты же не на Оскар все-таки играешь. О. Вроде в объективе должен засветиться. Потому что тут объектив на самом деле широкий. Да я вижу. Должно быть прямо. Так, ну в общем, сейчас похаваем и потом возвращаемся на Красную площадь. Вот хочу показать сейчас одну вещь.
Именно там сверху находится фонтан. Нет, это фонтан. Все именно так. Кремлевский проезд. Опаньки. Пункт досмотра. Так. Ну, дальше я начну снимать, как только пересеку пункт досмотра. Пункт досмотра. Хочу заметить, что сейчас, кстати, ветерочек немного поднялся. Такая небольшая прохлада сразу чувствуется. Ну, а тем временем мы идем к нашей жемчужине. Сейчас увидим саму жемчужину. Сейчас увижу, какой же раз. Ой, я так понял, там картавый лежит, да? А, точно. Капец, аж так волнительно, аж я поверить не могу, что я тут нахожусь. Да. Если вы посмотрите направо и зайдете туда, вы увидите сучку коммунизма. Да-да, прямо вот сейчас идем. А вот там, я так понял, фан-зона находится чемпионата мира, да? Какой нахуй чем мы просрали уже все. Самое главное, мы до четвертьфинала добрались, это и то высокое достижение. По-другому и не скажешь, Влад. Ты понимаешь, как наши жестко были в футбол в последнее время? А тут Черчесова мы уже до четвертьфинала вытянули. Это вообще п***то. Мне не верится до сих пор, что я тут нахожусь. 7 лет назад, почти на Новый год, я здесь катался на там каток был. Причем каток только по связи, потому что этот каток устраивала фирма «Отчим». Влад, ты просто пойми, а сейчас просто я откровенно, я поверить не могу. Магазин самый дорогой и никому не нахуй не нужен. Вот они, эти самые куранты. Как на Новый год. Я поверить не могу до сих пор, что я как бы здесь нахожусь, и такие красоты я мог увидеть только в картинках, только в телевизоре. На 9 мая, когда Путин делает свое обращение перед наступлением Нового года. То есть для обычного Влад сейчас немножко делает клоунаду, но это не важно. В принципе, самое важное, чтобы хотя бы раз, но именно в этом месте, на Красной площади, здесь стоит побывать. Здесь очень красиво, и я скажу одно, что впечатление будет у вас выше крыши, и вы не пожалеете, так как, ну, здесь на самом деле очень классно. Пока еще рано. А еще здесь можно запекать отличных цыпочек. Это в точку сказано. Подумать только, сколько часов на это было угрохано. Блин. Это ж просто охренеть можно. Да, сколько же часов.
работы тайских детей на это было которые держали под Москвой. О, ну одного лифта, я думаю, будет достаточно. Он слишком прозрачный. А я слишком стеснитель. Тогда надо обои быстрее клеить. И изоленту. Не, изолента до хрена уйдет. Да, но не для детишек из Тайваня. Пусть они всю работу за нас проделают. Наверх? Наверх. Сейчас, кстати, будем подниматься на крышу. Посмотрим небольшой видок. О! Да, компактно. Ну это все уже просматривается, это когда подсоединяешь через USB к компьютеру. Да. Вот так вот. Да по нынешним меркам она уже устаревшая. Да. На 64. Берите по скидке пока. Что скажешь? Обалдеть. Сейчас идем в направлении парка Горького. Кстати, внутри кольца. А? Внутри кольца. Пардон, внутри какого кольца? Ну, самого мелкого. МКАД это третья последняя кольца. А мы еще внутри первого. Помнишь, я говорил о транспортном кольце? А? Помнишь, я говорил о транспортном кольце? Ну? Так вот он. Там уже второе, дальше будет идти. Так, это что у нас, Москва-река? Понял. Чуть ли не едем на Охотск. Чё? Да, чуть ли не едем на Охотск. Жаль, что это не шутка. Я ходил здесь с точком Белгорода. Он примерно в 1,5 раза превышал обычную город Москва. По сути, в этой сцене, нет никакой особой смысловой нагрузки. Просто я захотел показать вам парк Горького. Показать то, насколько он большой, насколько он крутой. Когда я смотрел на это все своими глазами, я просто тупо охреневал. Здесь даже такие деревья растут, которые, в Оренбурге точно не встретишь. Я вам это гарантирую, ребят. Это просто... вы поняли.
метро остановились, чтобы послушать крутых чуваков. Это уже как раз моя стихия. Ну, в общем, совершила небольшую прогулку по Москве, ну, по крайней мере, по ее центру, что, собственно, является лицом нашей столицы. Кстати, я сижу сейчас напротив здания Министерства обороны Российской Федерации. Это вообще просто топ. Вот такие пироги случаются. Ну, в общем, я хочу сказать, что центр просто шикарен. Я впервые в своей жизни побывал на Красной площади. Сейчас позади меня располагается парк Горького. Ну разве не красота, ребят? Мечтали? Ну, там, где надпись «Лайс». В общем, мечта любого нашего отечественного туриста побывать на Красной площади, в частности. Да и вообще в Москве. Потому что все-таки столица нашего государства российского. Да. Еще бы не помешало в гостях у Гриба побывать. У кого? У Гриба. Ленин Гриб. Так что езжайте сюда, ребята, не задумываясь. Ну, я тут всего 6 часов, но это вот так достаточно. Ненадолгое время. Так что сейчас будет следующий кадр, как я уже еду с Апсани до Санкт-Петербурга. Вот я сейчас уже в Сапсане, ужин по Питеру. Сапсан впечатляет. Сейчас я нахожусь в Кронштадте. Если вы смотрите это видео впервые, предлагаю начать вам с первого фрагмента. Если пропустили предыдущий ролик, предлагаю вам нажать сюда. Хотите еще? Кликайте сюда. Если видео нету, значит оно просто-напросто монтируется, его нужно подождать. Осталось уже чуть-чуть.